утро. Сегодня пятница, а значит, начинаем разговор о самых главных. О здоровье наших детей и всей семьи. С вами я, Сергей Агапкин. В эти выходные во всем мире будет отмечаться День оториноларинголога, или лор-врача, как у нас чаще его называют. Какими бы ни были родители замечательными, в каких бы хороших условиях ни жил ребенок, рано или поздно все сталкиваются с кашлем. Вид кашляющего ребенка вызывает у всех какое-то беспокойство. А уж если кашель не проходит самостоятельно, это по-настоящему начинает пугать. В ход идут и лекарственные препараты, и все возможные народные рецепты, которые вспомнила бабушка, тетя и соседка. Давайте узнаем, как лечат кашель в семье Сидоровых. Егору 7 лет. Он единственный ребенок в семье, поэтому мама и бабушка не жалеют времени на уход и воспитание мальчика. Как и многие дети, Егор часто кашляет. Горло очень сильно першит. Очень, конечно, переживаю, потому что кашель держится очень долго, и внук любимый. В этой семье знают 1001 способ лечения кашля. Практически все они народные. Таблеток, особенно антибиотиков, ребенку не дают. Зато натирают барсучьим жиром, отпаивают травяными отварами и прикладывают лепешку из муки и меда. Мед согревает и мягко воздействует на ребенка. Подобные рецепты помогают, но требуют немало времени. Обычно Егор поправляется только через месяц. Учитывая, что за последний год мальчик переболел уже 8 раз, лечение занимает больше полугода. Но мама непреклонна. Она уверена, что только так сын вырастет здоровым. Права ли Ольга? Как нужно лечить детский кашель? И когда стоит использовать более кардинальные меры? Доброе утро. Выходите. Нина Николаевна. Ольга. Егор, привет. Здрасте. Доброе утро. Доброе утро. Ну что, рассказывайте, сколько у вас в среднем длится кашель? Кашель у нас, если ОРВИ, то длится около месяца. То есть Месяц? полностью он проходит, да. Ну, а ты что скажешь? Часто кашляешь? Да. Когда тебя лечат, тебе как, это нравится? Нет. Хочется что-то поделать, свои дела, то вот что-то кашель мешает. А ты вместо этого кашляешь, вместо своих дел. Да. Нина Николаевна, а вы что молчите? Это вы вот у нас продуцируете рецепты народные? Да, я, в принципе, этого придерживаюсь, и мне очень нравится, если нет никакой аллергии, можно редьку применить с медом, потом можно сделать компресс на горлышко, если не сильный кашель. Ну что ж, ваша позиция понятна. Присаживайтесь пока. А вот вас я попрошу остаться. Ну, потому что надо разбираться. Проблема есть. А поможет в этом наш эксперт. Дмитрий Петрович Поляков, врач-оториноларинголог, хирург, кандидат медицинских наук, заведующий детским отделением эндоскопической и микрохирургической оториноларингологии ФГБУ НКЦО ФМБА России. Дмитрий Петрович, доброе утро. Доброе утро. Давайте начнем с самого главного. Вообще, насколько это нормально, что кашель у ребенка длится месяц? Это абсолютно нормально. И кашель, по сути, это физиологическая реакция, которая поддерживает проходимость и очищение дыхательных путей. У детей самой банальной причиной является насморк, которым должен болеть ребенок. И если это единственный симптом, кашель, он должен беспокоить только маму. Да? Поэтому, если он не беспокоит ребенка, то это абсолютно нормально и физиологично. А, кстати, давайте с этого начнем, обсудим, что же вообще такое кашель. Здесь у нас есть вот такой вот макет наших легких, да, и они вот имеют такую древовидную структуру, да. Потрогай, Егор. Красиво. Влажная? Да. Мокрая, да? Да. У нас там есть, соответственно, слизь. Вырабатывается она для чего? Потому что, когда мы с вами дышим, у нас попадают в дыхательные пути, всякая пыль какая-то. Да, и это все приводит к тому, что легкие пытаются самоочищаться. Они выделяют вот эту самую слизь, а ее же надо куда-то удалять. И из-за этого у человека появляется вот такой вот кашель. То есть это стремление легких к самоочищению. Все верно. Я хотела еще задать вопрос доктору. У нас часто навязчивый кашель из-за того, что по задней стенке стекает слизь, и это происходит именно ночью, и ребенок иногда может всю ночь вообще не спать, он кашляет. Это пройдет с возрастом? Это, несомненно, пройдет с возрастом, но вы совершенно правильно заметили, что на самом деле не только в легких причинах. Самая частая причина кашля у детей – это банальный насморк, поддерживаемый аденоидами, аденоидитами и стеканием слизи, отделяемого из носа по задней стенке глотки. Это то, с чем бороться проще всего. Нужно
хорошо отсмаркивать нос, промывать мелкодисперсно распыляющимися растворами. И, собственно, такая банальная гигиена полости носа – это достаточное средство для борьбы с таким кашлем. Хорошо, если у ребенка нет насморка, да, могут же быть какие-то другие причины постоянного такого вот кашля? Несомненно. Если мы сейчас будем говорить и перечислять все причины кашля, то нам не хватит всего эфира. Но, собственно, кашель должен беспокоить, если это не единственное проявление, а есть еще симптомы. Кашель – это всего лишь симптом какой-то болезни. Давайте поговорим о методах лечения. Многие родители первым делом что делают? Они идут и покупают в аптеке от кашля. Самое разнообразное. Ну, собственно, начать надо с того, что нет такой группы препаратов, как препараты от кашля. Спрей для горла, если мы говорим о кашле рефлекторном при раздражении задней стенки глотки, да, они возможны, когда это непродуктивный кашель, связанный с раздражением верхних дыхательных путей. В остальном есть всякие сиропы. Сам по себе сладкий раствор, независимо от того, какой сахар он содержит. Пусть это мед, вода с медом, чай с медом. Любой сладкий сироп, да, снижает частоту кашля. То есть, Поэтому- получается, и конфетки тоже? Да. Но все-таки это теплое сладкое питье, и в аптеку ходить не надо. Поэтому, как правило, все-таки кашель, который не сопровождается иной симптоматикой и длится, кстати, менее 8 недель, не требует какого-то специфического фармакологического лечения. Оль, я так понял, что вы противник всевозможных аптечных препаратов. Совершенно верно. Но я прислушиваюсь к рекомендациям доктора. Когда у меня ребенок болеет с температурой, я вызываю врача участкового с поликлиники. Но если наступает улучшение и температура начинает идти на спад, то антибиотики я не использую. И не использую сиропы от кашля. И таблетки от кашля, это я все не использую. Использую ингаляции отхаркивающие. Так. Когда у ребенка есть непродуктивный кашель, обычно мама это слышит, что что-то нужно откашлять. Коротким курсом, да, это возможно, для того, чтобы повысить продуктивность кашля. Для того, чтобы ребенок откашлял. Но для этого должно быть понимание мамы, что ребенок, если не откашливается, надо стимулировать откашливание. Возможно, какой-то пастуральный дренаж, легкий массаж ребром ладони между лопаток. Да, я делаю такой массаж. Да, вот мама все знает. Другое дело, что муколитики зачастую ассоциируются у нас с препаратом, спасающим от кашля вообще. Единственное показание – это влажный, но непродуктивный кашель. Так, хорошо. Давайте поговорим о народных средствах. Насколько это эффективно и насколько это безопасно? Ну, как представитель традиционной медицины, вряд ли я могу очень сильно пропагандировать народные средства. Вопрос лишь в одном, что это не стандартизированные препараты. Да? Если мы покупаем какой-то фитопрепарат в аптеке, то мы знаем, сколько миллиграмм там такого вещества. А на самом деле это все вещества взяты из природы. Вот они. Но в разумных пределах все это работает. Ингаляция над картошкой, картошка, поверьте, я думаю, что не имеет никакого эффекта. Это просто дыхание влажным воздухом. Просто не нужно переусердствовать, чтобы не мучить ребенка больше, чем он страдает от кашля. Барсучий жир, потом такой жир, потом ребенок дышит над картошкой. Это весь дневной досуг ребенка. Зачем это нужно? Останьтесь на каком-то одном препарате, средстве, которое, с одной стороны, успокоит вас, а с другой стороны, не будет мучить ребенка. Я думаю, что вот так. Любой вирусный бронхит, любой вирусный насморк, это, как правило, в 99% вирусные заболевания, это самоограничивающиеся заболевания, которые не требуют лечения. Да? И здесь нужно соблюдать баланс между соблюдением психологического отношения мамы к проблеме и действительно потребностям ребенка в связи с его болезнью. Получается, что Ольге стоит, меньше, как это говорят, заморачиваться по поводу этого кашля, то есть меньше ему уделять внимания, уж всяко меньше пить категора всевозможными средствами, которые, в общем, то ли влияют, то ли не влияют. Остановиться на чем-то одном, простом, типа той же ингаляции с картошкой, и, в общем, спокойно себе это и делать. Да. А все пройдет, в общем-то, просто само собой. Конечно. Ольга, каков ваш вывод? Давление слишком велико на маму со стороны папы, со стороны бабушки. Говорят, он же у тебя кашляет, почему ты ничего не делаешь? Интересно, сама Это формулировка. У тебя кашляет. Естественно, Да. я же мама, да. У меня кашляет, да, значит, нужно обязательно что-то ребенку дать. У вас здоровый, прекрасный ребенок. Он должен периодически болеть вирусными инфекциями. Так обучается иммунная система. От этого никуда не деться, поэтому надо поменять отношения мамы, бабушки, папы
Кашляет ребенок, кашляет. Спасибо. Спасибо большое. Спасибо вам, что пришли. Спасибо. На этом разговор о самых главных завершается. Спасибо, что провели это утро вместе с нами. Здоровья и хорошего настроения вам и вашим детям. Оставайтесь на телеканале «Россия-1».